Закусочный кекс с черри и шпинатом. Быстрый и простой кекс с кусочками зелени и овощей удобно брать на пикник. Он не пачкает корзинку, не крошится при нарезке, не требует тарелки. А главное, прекрасно утоляет разыгравшийся на природе аппетит. Пошаговый рецепт. При желании рассмотреть любой шаг подробней, останавливайте видео, когда в кадре есть зеленый флажок с номером шага. Подаем к столу. Подробнее рецепт с отзывами и советами смотрите на сайте russianfood.com, указав номер рецепта. Подписывайтесь, ставьте лайки, делайте репосты, а сделав скриншот, вы всегда найдете рецепт на russianfood.com.